Благодарю Тебя, мой Господь. Слава Тебе, милосердный Создатель. Боже, будь милостив ко мне грешным. Создав меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, милосердный Создатель. Кроме Тебя нет иного Бога, столь любящего правду. Боже, милостью будь мне грешному. Создав меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Суди меня, Боже, и вступи в тяжбу мою с народом недобрым. От человека лукавого и несправедливого избавь меня. Ибо Ты Бог крепости моей. Для чего Ты отринул меня? Для чего я сетую хожу от оскорбления врага? Пошли свет Твой, истину Твою. Доведут они меня и приведут на святую гору Твою и в обители Твои. И подойду я к жертвеннику Божию, к Богу радости и веселья моего. И на гуслях буду славить Тебя, Боже, Боже мой. Что унываешь ты, душа моя, что смущаешься? Уповай на Бога, ибо я буду еще славить Его, Спасителя моего и Бога моего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, благослови. Царю Небесный, Утешителю, Духу Истины, и же везде Сы, сокровища благих и жизни подателю, прийди и вселись овны, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, благослови. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое. Да придет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство, сила и слава вовеки. Аминь. Боже, будь милостив ко мне грешному, создав меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Псалом 43. Боже, мы слышали ушами своими, отцы наши рассказывали нам о деле, какое Ты соделал для них в одни древние. Ты рукою Твоей истребил народы, а их насадил, поразил племена и изгнал их. Ибо они не мечом своим приобрели землю, и не их мышца спасла их, но Твоя десница и Твоя мышца и свет лица Твоего, ибо Ты благоволил к ним». Боже, Царь мой, Ты тот же, даруй спасение Иакову. С Тобой избодаем рогами врагов наших, во имя Твое попрем ногами восстающих на нас. Ибо не на лук мой уповаю, и не меч мой спасет меня, но Ты спасешь нас от врагов наших и посрамишь ненавидящих нас. О Боге похвалимся всякий день, и имя Твое будем прославлять вовек». Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Но ныне Ты отринул, посрамил нас, и не выходишь с войсками нашими. Обратил нас в бегство от врага, и ненавидящие нас грабят нас. Ты отдал нас, как овец, на съедение, и рассеял нас между народами. Без выгоды Ты продал народ Твой, и не возвысил цены его. Отдал нас на поношение соседям нашим, на посмеяние и поругание живущим вокруг нас. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель, Господь и Бог наш! Слава Тебе! Ты сделал нас притчей между народами,
покиванием головы между иноплеменниками. Всякий день посрамление мое предо мною, и стыд покрывает лицо мое от голоса поносителя и клеветника, от взоров врага и мстителя. Все это пришло на нас, но мы не забыли Тебя, Господи, и не нарушили завета Твоего. Не отступило назад сердце наше, и стопы наши не уклонились от пути Твоего, когда Ты сокрушил нас в земле драконов и покрыл нас тенью смертною. Если бы мы забыли имя Бога нашего и простерли руки наши к Богу чужому, то не взыскал ли бы сего Бог, ибо Он знает тайны сердца. Но за Тебя умерщвляют на всякий день, считают нас за овец, обреченных на заклание. Восстань! Что спишь, Господи, пробудись, не отринь навсегда. Для чего скрываешь лицо Твое, забываешь скорбь наша и угнетение наше? Ибо душа наша унижена до праха, утроба наша приркнула к земле. Восстань на помощь нам и избавь нас ради милости Твоей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Милостивый Господи, пошли проповедников, миссионеров во все страны, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, дабы все познали любовь Твою. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, наш Господь! И нет иного Бога, кроме Тебя. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты позволил, Господи, опуститься в эти глубины преисподней, дабы людям возвестить о любви Твоей. Слово Твое грозно предвещает, никакие прелюбодеи, блудники, пьяницы, воры, нечестивцы и сквернословы не будут в царстве Твоем, но будут брошены вместе с сатаной в озеро огненное, кипящее огнем и серое, где чернь умирает, огонь не угасает. Помилуй нас, Господи, помилуй нас и благослови. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Аллилуйя. Спаси нас, Господи, и помилуй, спаси и сохрани, и защити. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение. Милости Твоей, Господи, полна земля. Благослови нас и помилуй. Аллилуйя! Господи Боже наш, мы просим Тебя, пошли благовестников, миссионеров ко всем народам, к христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, дабы все услышали о любви Твоей, что Ты за нас отдал Сына Своего Единородного, Господа и Бога нашего Иисуса Христа, на казнь, на распятие. Хвала Тебе, Господи, слава Тебе, прости нас и помилуй. Прости и сохрани, защити и укрепи наследие Твое. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! На Тебя уповает душа моя, к Тебе прибегаю, Господи. Воззри на злословящих, на противников, враждующих, и яви им любовь Твою. И в судный день не помяни их безумия и лжи сатанинской. Перед Тобой все открыто, Господи. Ты сам претерпел наказание, страдание, клевету. Ты говоришь, гнали меня, будут гнать и вас. Слушали меня, будут слушать вас. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, наш Господь, Спаситель! Ибо нет иного Бога, кроме Тебя. Ты возлюбил род человеческий, отдал на казнь, на распятие Сына Твоего Единородного Иисуса Христа, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Хвала Тебе, наш Господь! Слава Тебе, милосердный Создатель!
Боже мой, Боже мой, хвала Тебе. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. На Тебя уповает душа моя. Прости и благослови. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, ибо всякое творение, сотворенное Тобою, говорит о любви Твоей к роду человеческому, ибо все служит на пользу человеку. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Боже, будь милостив ко мне грешному, создавай меня, Господи, и помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Слава Тебе, наш Господь! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Мы благодарим Тебя за милости Твои, явленные народу. Ты говоришь, купи у меня для глаз масть, чтобы видеть наготу и срамоту Твою. Никакой прелюбодей, блудник, вор, убийца, Царствие Божие не наследует, но ждет его мука вечная вместе с сатаною в озере огненном. Ты предупреждаешь и послал нас сказать людям, что позаботились о душе своей, ибо здесь мы в гостях, а там вечно, навсегда и бесповоротно. И никто не возвратится, никто не знает, где ты будешь. Боже мой, слава Тебе за все, ибо Слово Твое – светильник ноге моей и свет стезе моей. Вымысы человеческие ненавижу, а закон Твой люблю. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Господи, пошли добрых миссионеров, свидетелей Твоих по всему миру, во все страны, дабы люди познали Тебя, обратились к Тебе, Христе Боже наш. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Прости нас, Владыка, прости! И Слово Твое да зазвучит из наших уст, дабы многие узнали Тебя и обратились к Тебе, Господи. Ибо много лицемеров, много лжецов, но истина Твоя вовек. Слава Тебе, Боже наш, да? Слава Тебе, хвала Тебе, наш Господь. Милости Твоей полна земля. Ты не желаешь смерти грешника, но призываешь, чтобы все пришли с покаянием. Что нам делать, мужи, братья, спросили Петра, и он ответил им, покайтесь. И да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа, и получите дар Святого Духа. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение, аллилуйя! Богородица Дева, радуйся, обрадана Мария, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко родилась и Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Слава Тебе, наш Господь Христос! Слава Тебе! Хвала Тебе, наш Спаситель! Мы благодарим Тебя! Ибо нет иного Бога, кроме Тебя, столь любящего создание свое. Слава Тебе, Христе Боже наш! Слава Тебе, Пресвятая Троица! Спаси нас и помилуй! Ибо время пришествия Твоего приблизилось. Пошли благовестников, дабы возвестили о Твоем приходе. Ибо Ты сам сказал, всем нам надлежит предстать пред судилище Христово после смерти, чтобы каждому получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Милости Твоей, Господи, полна земля. Благодарим Тебя. Ты сотворил этот мир и сотворил человека по образу и подобию своему, дабы люди искали Тебя,
И не найдут ли, хотя ты и близко от каждого человека. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, аллилуйя. Спаси нас, Господи, и помилуй, спаси и сохрани, защити наследие Твое, а всякая ложь да исчезнет, а истина Твоя да воссияет для многих, погубленных обольщением дьявольским. Благодарим Тебя, наш Господь. Аллилуйя. Господи Боже наш, слава Тебе. Псалом 44. Излилось из сердца моего слово благое. Я говорю, песнь моя о царе, язык мой трость скорописца. Ты прекрасней сынов человеческих, благодать излилась из уст твоих, посему благословил тебя Бог навеки. Припаяшь себя по бедру мечом твоим, сильный, славою твоею, красотою твоею, и всем украшение твоем поспеши, воссядь на колесницу ради истины и кротости и правды, и десница твоя покажет тебе дивные дела. Острые стрелы твои, народы падут перед тобою, они в сердце врагов царя. Престол твой, Боже, вовек, жезл правоты, жезл царства твоего. Ты возлюбил правду, возненавидел беззаконие. Посему помазал тебя, Боже, Бог твой, елеем радости, более соучастников твоих. Все одежды твои, как смирно алоэ и кассия, из чертогов слоновой кости увеселяют тебя. Дочери царей между почетными у тебя, стала царица, одесную тебя в офирском золоте. Слыши, черри, смотри, и преклони ухо твое, и забудь народ твой и дом отца твоего. И возжелает царь красоты твоей, ибо он Господь твой, и ты поклонись ему. И дочь Тира с дарами богатейшие из народа будут умолять лицо твое. Вся слава черри царя внутри, одежда ее шита золотом. В испещренной одежде ведется она к царю. За ней ведутся к тебе девы, подруги ее. Приводятся с весельем и ликованием, входят в чертог царя. Вместо отцов твоих будут сыновья твои. Ты поставишь их князьями по всей земле. Сделай имя твое памятным в род и род. Посему народы будут славить тебя во веки и веки. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Мы благодарим Тебя, Господи, за все Твои милости и щедроты, за Твое долготерпение и милосердие. При умножении страданий Ты увеличиваешь силы человека. Слава Тебе! Хвала Тебе, наш Господь! Милости Твоей полна земля. Аллилуйя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ты позволил, Господи, спуститься в эти глубины ада и возвестить людям о спасении Твоем. Коснись их сердец, ибо никакой блудник, прелюбодей, убийца, чародей, серебролюбец не войдет в Царство Небесное, но будет брошен в озеро огненное навеки вечное вместе с сатаною и лукавыми духами. А праведники воссияют, как солнце в царстве Отца Своего. Хвала Тебе и слава, честь и поклонение, слава и благодарение, ибо тело наше Ты назвал храмом Духа Святого, а курящий отравляет его, и как самоубийца будет судим. Помилуй нас, Господи, помилуй нас! К какому безумию сатана столкнул людей? Пощади нас. Как говорит Иоанн Кронштадтский, уста курящего – это демонская кадильница. Помилуй нас, Боже. Слава Тебе. Хвала Тебе, Господь и Бог наш. Велики щедроты Твои, Господи. Мы к Тебе прибегаем. На помощь Твою надеемся. Ты сам сказал, приходящего ко мне не изгоню вон. И мы молимся о врагах наших, о клеветниках. Коснись их сердца, дай им сокрушенное сердце. Не дай им погибнуть, ибо они не знают, что худо творят.
коснись их сердец и привлеки их к себе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Боже всемогущий, хвала Тебе. Ты Бог единый, вечный, аллилуйя. Пошли, Господи, благовестников по всему лицу земли, которые возвестят о любви Твоей, пошли их христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам. Ты Бог есть любовь, слава Тебе. Ты желаешь, чтобы люди искали мира и любви с Тобою. Твой единородный Сын Христос умер за грехи наши по Писанию. И снова грядет судить этот мир, кто жил не по слову Твоему. Боже мой, Боже мой! Где явится тогда человек? Ибо и праведник едва спасается, то нечестивый и грешник где явится? Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Благослови наши труды и сделай труд полезным и безопасным во славу Твоего имени, дабы было из чего уделять нуждающимся. Хвала Тебе, наш Господь! Слава Тебе! И нет иного Бога, кроме Тебя. Крестное знамение сокрушает все. И перед Тобой, Господи, никто не устоит. Ты любишь творение Твое и ожидаешь человека. Даешь ему истинный смысл жизни – служить Тебе, быть в вечности в Царстве Небесном. А грешники, прелюбодеи, блудники, пьяницы, табакуры, наркоманы – все они будут брошены в озеро Огненное, где будет дьявол и все, кто слушал его. И ты скажешь: отойдите, проклятые, я никогда не знал вас. Ты нас помилуй, Господи. Веди в царство вечности, царство Сына Твоего, Иисуса Христа, умершего за грехи наши по Писаниям. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Аллилуйя. Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси и сохрани, и защити наследие Твое. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. И вот так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, Господа и Бога нашего Иисуса Христа, на распятие, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, благослови! Богородица Дева, радуйся, обрадована Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко родила еси Христа спаса, избавителя душам нашим. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй от всего, что не славит Тебя. Пошли добрых свидетелей, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и к буддистам, дабы все услышали о любви Твоей, что Ты так возлюбил мир, то пожертвовал Сыном Своим, дабы все верующие в Него имели жизнь вечную. Аллилуйя! Ибо согрешили Адам и Ева и потеряли райские обители. Господи, слава Тебе! Господи, хвала Тебе!